На три, у вас помидоров не хватит на три песни, поэтому да вас вообще вы. Кто на концерт без помидоров приходит? Зимой на Камчатке. Вот, вот. Новый год на носу, а вы без витаминов, а? Вы камчедалы, северяне. Вот, ну, я зашел, говорится, бегом с корабля на бал. Я поговорить просто одну песню, а вместо второй я больше не петь люблю. Я больше на вашей моле поболтаю лучше, если меня фотографы еще не будут перебивать. Вот ничего, можно перебивать. Вот, я ж Маришу перебивал. Вот, а Мариш пожелаю чаще петь в кабаках. Вот, а там, чтобы такая кожа толстая стала, чтобы там, знаешь, выходил кто-то, а ты прямая линия, все, и не отвлекаешься, все. А то тебя комарик пролетит с именем Микелев Виктор, и все, и ты уже... Да. О, вот доброе слово, и собаке приятно. Да нет, я петь еще не буду. Когда студия «Испорченный вечер» сразу начинала петь. Надо испортить настроение сначала, минимум полза. Зашел, короче, я в дверь смотрю, три ряда, там три ряда. Ну, чисто камчатский вариант. На что похоже? Лайнер самолета. Тут как раз Рустем Завгаров, наш авиатор, работал на сцене. Все один в один. То есть мы в полете, друзья, и летим мы к чертовой бабушке. По машинам уходим мы в полет. Ну, Новый же год, правильно? Я могу такие песни петь. Растаял в небе самолет. Помаши рукой земле, дяде мудрому в Кремле, ведь ты летишь на ферменном сопле. Помаши рукой земле, дяде мудрому в Кремле, ведь ты летишь на ферменном сопле. Нам открытые дальние мира, не для нас ни ночи, ни утра. Ты прижми к соплу сопло, чтобы стало нам тепло, ведь космос звездной пылью замело. Ты прижми к соплу сопло, чтобы стало нам тепло, ведь космос звездной пылью замело. Конечно, не хватает тут перкуссии Юрия Завражного, но ничего, такой серьезный. О! Вот-вот! Отлично! Прочитав параболы путей, ультра-супер гиперскоростей, траекторию найду и по ней к тебе приду. Соплом я сяду на твою звезду. Траекторию найду и по ней к тебе приду. Соплом я сяду на твою звезду. Чё-то не сбиваюсь, надо в этой песне сбиваться положено. Хотя бы пару раз. Обогнув космическую даль, ободрав а в вакуум дюраль, возвратились мы к земле на потертом корабле. Мы на советском ферменном сопле. Возвратились мы к земле на потертом корабле. Мы на советском ферменном сопле. Вот такие песни надо петь. Поете всякую лажу. Больше популярных песен в массы. Вот, а дальше я спел, но меня надо останавливать, потому что, нет, я не могу, у меня завод на 7 минут, а песня на 5, поэтому мне надо плавно. Маховик разогнался. О! Что-то шуршит. Спасибо.